я представляю город Коростен, удержимый президент клуба, так будет понять. Сел на колеса первый раз в 99 году, вернее, я с рождения на колесах, с родителями на Яве, еще в Советском Союзе. Ну и так, видать, зацепило с детства, что до сих пор катаю. Осознанно сел за руль в 99 году на свой первый мотоцикл, на который же заработал сам деньги. Закончил учебу, заработал денег, пересел на иностранную технику, на иномарки и с тех пор болеем долго этим всем делом. Семья относится ко всему нормально, жена, дочка, дочка у меня год и 8 ей всего лишь, но кататься на мотоцикле очень любит. То есть выезд в город любой сразу начинается с того, что едет со мной дочка, провожает дальний путь, а потом уже еду я. Свороте рахунок! Три! Два! два один! вроде <проход> таракан. Все меня здесь знают. Представляю Житомирский клуб Бродяги. Сел на мотоцикл в 2003 году. Тренировался, пытался, занимался мотокроссом. С 2009 года ездил в России с ночными волками. Потом переехал сюда в Житомир и езжу все время здесь, в Житомире. Раньше предпочитал советскую технику. Ездил в Закарпатье с Житомира на советских мотоциклах, в Польшу, в Беларусь. А сейчас имею небольшую иномарку и катаюсь все время в городе. Со мной сын ездит часто и дочка. Ярик, спорт клуба «Град Склад» христианского международного клуба нашего украинского отделения. Сел на мото... Мне 38 лет, сел на мотоцикл лет 18, наверное, первый раз, К-750, потом упал на Яве, когда сел, а потом было очень много всего разных мотоциклов. Сейчас езжу на Сузуки.